О 13-й годині надійшла інформація до чергової частини Чернігівського міського відділу, зателефонувала людина, представилася з депутатами Верховної Ради України, сказала, що у нас в центрі міста по проспекту перемоги біля центрального ринку стоїть маршрутка, маршрутка Київ-Чернігів і саме в ній знаходиться пакунок, в якому знаходиться підробний печаття по 205 му виборчому округу. Зараз ми бачимо, що проходять е, слідчі дії. Експерти вилучають з цього пакунку е, саме ці підробні печаті. В подальшому експертам буде зроблено заключення, що це за печать. В подальшому буде міліція з'ясовувати, звідки вони взялися. Опитуються. водитель данного автобуса, ну, и люди, которые вызвали милицию на цель. Пришла оперативная информация, что должен приехать, приехать маршрутка. Дали номера, но не сказали, будет ли кто-то в этой машине ехать или это будет передача через водителя. Сказали только пакет, даже не сказали какого цвета. Будет встречать или будет человек, непонятно было. Мы эту машинку встретили еще на въезде, сопроводили сюда. Когда все люди вышли, мы поняли, что никто не будет подходить. Тут уже просто много крутилось журналистов, депутатов. Видно, люди испугались. Я принял решение посмотреть, что там. Подошел, произвел задержание водителя, разорвал пакет. Я ожидал там увидеть протоколы. Ну, там оказались оригиналы печатей печати АВК, ДВК, ЦВК. Ну, то есть видно там ЦВК, ДВК, АВК, 205 округ. А э, какие именно, там я уже не скажу, это экспертиза уже будет устанавливать. С помощью таких вот печатей можно было сегодня закончить все выборы поставить сделать протоколы и независимо от того, как будут завтра люди голосовать, заменить всего лишь в ВК эти протоколы. И на этом закончить все выборы. Почему они не поехали отдельно машины? Я думаю, потому что все машины сейчас проверяются на въезде, все перекрыто в связи с таким большим количеством, которые завезены бойцы с Одессы то, соответственно, вы же видите, у нас сейчас вчера ехали девочки, женщины, мужчины пожилого возраста, которые ехали наблюдателями на избирательном участке, их три часа на вчера мы держали, то, соответственно, если такие то будут однозначно остановлены. Ну и, как говорят в пословице, чем проще спрячете, тем тяжелее найти. Положите что-то на виду, этого никто не найдет. Это самый простой способ, который очень тяжело проконтролировать. А вы сказали, оперативная информация поступила. Что это за оперативная информация? здесь я вам не буду отвечать на этот вопрос, извините. Есть, скажем так, люди, которые работают в штабах оппонентов, в наших штабах. Каждый занимается своей работой.